очень добрый день. Ух ты, какая штуковина! Это то, что надо. Ага, вот это проект. Ух ты! Вот это здорово! Ага, вот это проект. Ух ты! Фух, умаялась. Используй предметы из боковой панели, чтобы заправить и обслужить транспорт. Ура! Машинка готова ехать! Помоги машинке собрать все материалы по дороге. Нажимай на кнопку, чтобы машинка ускорилась. Давай починим машинку. А вот и я пришла на помощь. Вот это то, что надо. Ух ты! Ага, вот это проект. Отличная работа! Теперь возьмем распылитель и закрасим пятна. Ух ты! Вот это то, что надо. Вот какая красотища! Эх, закончился ремонт. Проведи напенивателем по машинке, чтобы ее намылить. Наведи на зайку шланг с водой и посмотри, что будет.